теперь, то есть Эмират, он объявлен как бы международной террористической организацией, то есть ИГИЛ его нет, но сама идея, чтобы был, идея осталась, и люди привержены этой идее, большинство вообще среди тех пассионариев и активных братьев на Кавказе, чтобы у нас был закон Аллаха на Кавказе, и чтобы мы деоккупировали свою территорию. Вот эти две идеи основные, они остались. Может быть, сама форма, система, она устарела в том плане, что и мы эту войну проиграли. Просто эту войну выиграть тоже было очень сложно. Враг очень сильный. И разногласия между собой тоже нам помешали. Но сама идея сохранилась. И приверженцы этой идеи, что должен быть на нашей земле наш закон, наш язык, наша культура, наши традиции, и все должно быть именно по исламу, эта идея, она преобладает, я думаю, 70-80% таких активных людей. Неактивных, соблюдающих, понимающих ислам, тоже, само собой разумеется, хотят жить по исламу. То есть, когда мы говорим, идея, Эмирата сейчас нет, а ее нет, ИГИЛа нет, это не значит, что приверженцы этой идеи нет. Эта идея, чтобы был закон Аллаха, и чтобы было единобожие, чтобы была деоккупация, и мы жили достойно на своей земле, они остались. И они должны нас правильно понимать. Суть, даже приверженцы этой идеи, или Эмирата, или Ичкерии-02, все их объединяет одна вещь. Это чтобы мы изгнали врага из нашей территории, оккупантов, и мы жили по законам Аллаха. Эти вещи, объединяющие вещи. И мы можем спокойно на Коране и Сунне объединиться. Альхамдулилля, мы все сунниты, Ахлу Сунна, да, чуть-чуть с той стороны крайности есть, с этой стороны чуть жидкость есть, жидкие есть, но общая идея одна. Теперь вопрос, как ее реализовать. Каким образом реализовать, под каким методом или какие услуги и методы использовать, чтобы мы смогли установить государство на Кавказе, построенное на Коране и Сунне. Теперь, к твоему вопросу уже ближе подошли мы. Если уже есть договора, к этому вступлению еще одно. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда сделал договор, Худайбийский договор, она была очень неприятна на условиях для мусульман. И да, вы знаете, что очень сильно Умар возражал и говорил, мы же на истине, они же на батиле, на лжи. Почему мы принимаем такие унизительные условия? Это его слова. Суть самая... Аллах не спасал после этого суратуль Фатх, победу. Суру, которую Аллах назвал победой. То есть это было отправной точкой к победе. В чем ее сокровенность, важность была? И почему посланник Аллаха принял такие условия? Там было по факту признание государства исламского. То есть это на равных договора подписывали. Да. То же самое в Хасавюрте произошло. Когда они подписали договора, это было признание уже субъекта, признание государства. И это признание, и эта площадка, платформа, которую чеченцы получили, огромный кровь, который пролив, получил очень много мучений, и живя очень экономически сложных ситуациях, потерял почти каждая семья, каждый день потерял многих людей. Пусть Аллах помилует тех, кто из них умер на исламе. Мы теперь это обнулить, умножить на ноль, это, наверное, на самом деле неправильно и несправедливо. То есть эта площадка, если можно как политический проект использовать, почему нет? Суть в цели и суть в средствах, которые мы используем для достижения цели. Цель благородна, деоккупация нашего народа и установление закона Аллаха на этой земле, потому что Ичкерия 02 означает Конституция и законы будут основаны на Коране и Сунне. Значит, никаких Низам 2002 года. Вот, Низам 2002 года. Если есть там нарушения, есть там недоработки, так, когда мы сядем за стол, их можно доработать. Если есть нарушения с точки зрения шариата, их можем исправить. А в международном сообществе, если это признает как площадка Ичкерия, а зачем ее стирать, зачем ее убирать? Это просто дайте нам точку опоры, и мы поднимем, как говорится, земной шар, но точку опоры это, который уже признан. Но здесь я должен отметить, что в закаевской структуре власти люди различного толка, различных взглядов. Люди, в основном, они на общей позиции, они на исламе, они на шариате. Но они очень сильно боятся, это мое убежденное мнение, к которому я пришел, что о них скажут другие. Вот Запад что скажет. Они говорят, что Россия на нас навешала ярлыки террористов, что Россия во всем мире нас представила как террористов, и Запад это проглотил